чувашский велопутешественник Никита Васильев. Путешествовал уже, если брать на велосипеде, 5 лет практически. Проехал за это время 50 тысяч километров, страны Кавказа, Россию, вот от Чебоксар до Владивостока, Среднюю Азию, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Киргизию, страны Юго-Восточной Азии, это Китай, Вьетнам, Лаос, Камбоджа, Таиланд, вот, Тибет, Монголия, вот, пока это так по по Евразии, получается, путешествую. Вот, начиналось все, вообще моя любовь, наверное, к дороге еще после школы, 18 лет. Учился я в Чебоксарах, сам родился, вырос. В 18 лет я задумался, чем я хочу заниматься по жизни. Мне было интересно, я искал вообще, куда же себя применить, потому что после школы я был абсолютно потерянный в этом плане. Я поступил в Казань учиться по специальности метеорология. Вообще я сдавал географию, люблю географию с детства. Поступил, но проучившись вот пару месяцев, я бросил, потому что понял, что метеорология это не мое. Вот, и задумался вообще, чем дальше жить, как. Вот я решил, почему бы не попробовать путешествовать автостопом. До этого я вообще никуда не ездил, то есть жизнь обычная была детство, то есть в городе. Я за пределы города практически никуда не выезжал, только там, на дачу. Вот, и начал готовиться к путешествию автостопом. Наметил я сразу Украину, Киев почему-то, ну, люблю вообще Украину. Киев мне было интересно, хотелось в этот город попасть. Собрал рюкзак, и в мае 2010 года я отправился. Это, получается, я доехал до Киева первый раз, и так далеко, это довольно далеко. Вышло у меня это неделю, то есть туда дня 3 и обратно дня 3 через Минск. Я вернулся, я понял, что дорога, это... Таких ощущений у меня в жизни никогда не было, это что-то новое. Мне всегда было интересно посмотреть, что там за горизонтом. Приехал, ну, потом решил поступить учиться уже у себя в городе, в педуниверситет, на учителя географии. Начал учиться, потом меня забрали в армию, потому что у меня была вторая отсрочка. Отбыл срок в армии, год, вернулся, вот, и отправился снова в дорогу. Уехал на Украину опять, тоже автостопом, на 2 месяца уже, самый такой мой дальний автостоп. Но это скорее больше не путешествия были, это такие бродяжничества. Я просто ездил без цели, вкушал вот эту дорожную романтику, ездил ночами, просто там из Киева в Львов и обратно, вот так за ночь доезжал. Было интересно общаться с людьми, это вот такой мой опыт был. Потом приехал, восстановился в университете, между тем работал, в Чуваш-драмтеатре работал, учился, думал, ну все, сейчас осяду. Но проучившись еще, получается, 1 курс, я понял, что дорога, она все-таки манит. Вот, я потом решил, после всех уже автостопных вот этих путешествий, почему бы мне не попробовать объездить Чувашию. Вот, я думаю, Украину знал лучше, чем свою Чувашию. В Чувашию я практически никуда не ездил. И, наверное, вот из любви к Чувашии я приобрел велосипед, как раз работал. У меня был отпуск, я поехал. Не знал как, что, плана у меня никогда не было, в принципе, как и сейчас у меня, когда я куда-то отправляюсь, четкого плана нет. Есть такие далекие планы, но я знаю, что в любой момент он может поменяться у меня. Я отправился в 10, как получилось, 11 дней путешествия, проехал 1200 километров, объехал все районы, 21 район Чувашии, по часовой стрелке через Марпасад, на Козловский район, вниз, на Шимуша, Алатырь, Шумерля, уже там через Ядрин и вернулся. То есть по часовой стрелке большой круг 1200 километров. Тем маршрутом, которым я ездил, наверное, каждый район был вообще замечательный, потому что я старался ехать не трассами, а больше проселочными дорогами. Взять там Козловский район, Марпасад. Конечно, я больше люблю леса, лесов больше уже в Шамушинском районе, то есть проезжаешь эти степи, как их назвать, Батаревские степи, Яльчиковские, вот, начинается лес. Там, конечно, для меня было вообще здорово, много впечатлений. Алатырские леса, потом дальше, там, получается, Чаваш-Вармани. Там очень понравилось. А так
каждый район по-своему замечательный. Например, там взять и Бресенские районы, там чувашская деревня на деревне стоит, чувашский. То есть если хочется познакомиться, например, с культурой народа Чувашии, то интереснее будет ездить по этим районам. В лесах там мало лесов и больше живут. Там, если взять Алатырский район лесистый, там, по-моему, 2 или 3 чувашские деревни всего. Остальные либо живут Мордва, и, ну, Друзские, Мордва. Чувашей там не очень много. И тоже Порецкий район также. Вот. А если хочется с чувашским народом познакомиться, это вот и Бресенский, и Цивильский район, где деревня на деревне стоит, и интересно между ними ездить, поля. То есть такой чисто вот чувашский дух там, какой он есть, на самом деле, овраги. Вот, объехав Чувашу, я вернулся, продолжил учиться. И вот на Новый год, в 2013 году, я пришел в деканат, говорю, все, я не могу больше почему-то учиться. И уже я начал готовиться всю зиму уже к большому, как тогда оказалось, большому кавказскому путешествию. Всю зиму готовился, приобрел спальник, все снаряжение, которое нужно. Ну, не все, конечно, там тоже уже финансово упиралось немножко. Все остальное добирал в дороге. Дорога такая вот. Отправился в большое кавказское путешествие. Вышло оно у меня в 14 месяцев. Проехал 13,5 тысяч километров. Проехал весь Кавказ, то есть республики Северного Кавказа, начиная вот с Черного моря, то есть это Краснодарский край, Адыгея, Карачаево-Черкесия, Кабардино-Балкария, Северная Осетия, Ингушетия, Чечня, Дагестан. Потом уже я поехал в Закавказье, это уже зимовка была, Азербайджан, Грузия, Армения, Нагорный Карабах. Там уже была зимовка. Ну, конечно, зимовка там не такая теплая, как где-то на морях, например, но потеплее, чем у нас. Но в горах все равно холодно, морозы. Вот, потом вернулся большим кругом. Ну, вся специфика моих путешествий, что это не какая-то добраться до какой-то определенной точки, а потом вернуться на автобусе, как многие делают, или там на самолете. То есть я уезжаю на велосипеде и возвращаюсь всегда на велосипеде. Ну, ночевка вся у меня в палатках. Ну, в теплое время в палатках, если, конечно, люди не зовут в гости. Зимой стараюсь все-таки находить места, где можно переночевать. Вот, например, сейчас вот, в Большом Восточном Качеве ехал по северному Казахстану в декабре. Там погода посуровее, чем у нас. Ветра плюс степи, бураны, ветра сильные. И раз в 100 километров находится кафе, кафешки разные. Там всегда есть в кафешках, ну, все для дальнобойщиков, в принципе. Есть комнаты отдыха такие отдельные. То есть приходишь, я просто говорю, они видят, что я на велосипеде, прошу, что можно ли у вас переночевать эту ночь. Ну, без проблем. Они даже там русского не знают, многие понимают, как бы не могут договорить, потому что степи, такие казахи там настоящие уже живут. И даже денег не берут, то есть понимают, что на велосипеде они там сами спят, ну, то есть вот так все устроено для этого хорошо. То есть стараюсь находить ночлег, но если прям в крайне припрет, мороз, делать нечего, то можно в любой дом, в принципе, попроситься. Тем более, если взять Казахстан. У нас я так старался не делать, ну не то, что старался, у меня так не было возможности так делать, потому что в России меня много знают в интернете, много людей следят, и я уже передвигаюсь фактически от города до города, от населенного пункта до населенного пункта, потому что уже там ждут, все, говорят, мы ждем, приезжай к нам, вот так вот. Даже не приходится проситься куда-то там, к незнакомым людям, но это тоже вот, путешествуют другие ребята, ездят, просятся, там, в храмах кто-то останавливается, в мечетях, там чаще всего не отказывают, я не пробовал, но много возможностей. Вот, объехал Кавказ за 14 месяцев, вернулся. Вот тогда меня уже стал такой более-менее известный, люди уже и СМИ про меня снимало. И я понял, что, наверное, это уже моя профессия. К путешествию я пришел таким способом, то есть не просто так, что вот у меня появились деньги, я поехал. Вот денег у меня не было, я был студент, голодный, но очень хотел путешествовать. И я просто даже о деньгах не думал. Я отправился на Кавказ абсолютно без денег. 10 рублей у меня, ну, все, что я заработал, я вложил в снаряжение, в велосипед тот же. И денег не было. 10 рублей, это была весна, 9 апреля 2014 года. Я уже устал ждать, когда растает снег. И вот вроде более-менее стало. Я поехал прям по снегу, местами снег лежал. И
взял 10 рублей и килограмм гречки. Все, у меня ничего не было. Но меня это вообще никак не останавливало, даже наоборот был такой азарт. Вот из своего опыта без денег путешествовать интереснее, чем с деньгами. Ну, в том возрасте, по крайней мере. Сейчас, может быть, я и не поехал бы уже так без денег. Ну, нет, сейчас у меня есть опыт, я смогу найти деньги. Да, уже пропало то стеснение, которое у меня тогда было. А тогда для меня все новое. Я просто знал, что я еду далеко, но у меня не было конкретной цели, что я объеду Кавказ. Я не знал, что у меня так получится. Я тот план путешествия перевыполнил, наверное, на 300%. Я не знал, что так будет. Я просто ехал, вот направление у меня было, все. Я уже на ходу смотрел, куда ехать. Вот первое у меня направление, ехал на Саранск. 10 рублей, килограмм гречки. Этот килограмм, конечно же, закончился. Вот, и пришлось уже голодным заезжать в деревню. Вот первая моя деревня, помню, это в Нижегородской области уже была. Я заехал, увидел женщину, подъехал к ней и просто спросил, нет ли у нее какой-нибудь крупы, макарон, просто отсыпать мне, чтобы я ее сварил. То есть ничего такого. В любом доме есть любая крупа, там, которая стоит годами у людей, наверное. Вот. Ну, в итоге она вышла, конечно, с пакетом таким. Она мне там даже какие-то пирожки дала, то есть больше даже, чем нужно. Вот. Это первый раз заехал, я, конечно, вообще было очень приятно, что люди вот так вот не боятся. Это правило играет только тогда, вот, когда какой ты сам, такие люди тебе попадаются. То есть не нужно в людях видеть зло постоянно. Вот как иногда бывает, бучишься, так настраиваешься, что вот везде злые там ходят какие-то. И ты стараешься это видеть в людях, и ты получаешь это, естественно. Когда ты видишь в людях хорошее, стараешься видеть, даже акцентируешь на этом внимание, то такие же люди тебе попадаются. Ну и, соответственно, тебе тоже нужно также жить так же, как эти люди. И вот от этих людей как раз я и учусь вот этому гостеприимству, вот этой открытости, доброте. Это для меня вот эти все люди, которые мне помогали в дороге, для меня это все учителя на самом деле. Потому что я и сам вот стараюсь выказывать тоже гостеприимство людям, потому что я сам, как говорится, прохавал, да, можно сказать, всю эту дорогу, я знаю, каково это ездить, быть голодным, то есть если я вижу путешественников, там, автостопщиков, неважно, я стараюсь им помогать, чем могу. Конечно, люди этого не понимают, которые сами этим не занимались, но все равно есть такие люди, которые мечтают, вот они смотрят с открытым ртом, как говорится, на тебя, слушают и тоже мечтают путешествовать. Ну, все, наверное, люди мечтают путешествовать. Я, наверное, не встречал практически таких людей, которые не хотят. Но это тоже труд. Если начинать путешествовать так, как я, это труд. Конечно, легко там, взять билет на самолет, там, на поезд, приехать. Но вот я, как говорится, вообще из ничего вот так вот сделал. Я знал, что... Вот, я просто слушал свое сердце, когда начинал путешествовать. Отбросил все мотивы, там, финансовые, еще какие-то. И всегда так же людям говорю, человек, который хочет чего-то добиться, ну, вообще мечтает и слушает свое сердце, он никогда не будет акцентировать на финансовых вопросах. И уже третье большое, пока заключительное, ну не заключительное, вот последнее, это Большое Восточное кочевье, как я его называю. В нем я провел 2 года, проехал за это время 35 тысяч километров. За эти 35 тысяч километров большим кругом по Евразии. Вот это страны Средней Азии, потом вот через всю Россию вернулся с весной на Россию, до Владивостока, Юго-Восточная Азия, Китай, Вьетнам, вот Тибет, Монголия, я опять через Сибирь вернулся сюда. Вот это последнее путешествие, но вернулся я уже не один, до этого я путешествовал всегда один, а вот сейчас в Сибири я познакомился уже с девушкой, и мы вернулись, получается, с Барнаула, 3500 километров вместе на велосипеде. Познакомился с ней я в Новосибирске, она радиожурналист, она ведущая программы. Вот. Просто обычный репортаж, она позвонила по телефону, все, репортаж сделала. Вот. Ну, просто добавилась в друзья, в соцсети, и там просто сидела. А потом, когда я был в Юго-Восточной Азии, как-то начали общаться. Да и вот дообщались, я решил, ну, вроде девушка, думаю, желает путешествовать вообще, как бы для нее это... Я подумал, почему бы мне вот вместе не путешествовать. Ну, я как бы в шутку вообще сказал, я вообще не знал. Но это для меня тоже был страх, потому что я не знал, привык один путешествовать все время, но я устал, потому что
Все-таки, как говорится, счастье есть только тогда, когда есть с кем его поделить. Вот у меня уже глаз замылился, у меня уже, ну вот едешь в Тибете, ну горы думаешь, ну что, неинтересно. Уже все приелось. И вот я думал, надо же это кому-то показывать тоже, как бы не быть таким эгоистом, который один путешествует, а взять на себя тоже, как говорится, ношу такую, да. Хотя, как оказалось, по практике это совсем не ноша, а наоборот, она тебя даже поддерживает, этот человек, тебе хочется ехать. И вообще проще в плане общения с другими людьми. То есть, когда ты устаешь иногда общаться вот так вот, у нее могут вопросы задать. Больше плюсов даже, чем минусов, наверное, в одиночном плане. Вот. Для меня дорога, она в кайф, то есть я наслаждаюсь каждым моментом. То есть у меня нет такого, как многие ездят, например, там Москва-Владивосток. Для них дорога чаще всего в тягость для многих людей, ну, поначалу, по крайней мере. Очень тяжело дается, им хочется быстрее, например, как пробег, доехать и уехать оттуда. Для меня такого нет, для меня дорога — это жизнь, поэтому я вот наслаждаюсь, могу просыпаться в 12, хотя знаю, что я успею проехать меньше, чем нужно. Но летом световой день длинный, то есть у меня норма — это 100 километров. Рекорд у меня был 245 километров за световой день, часов за 12 проезжал. Ну, это слишком много, конечно, это перенагрузка идет просто. На следующий день ты просто никакой после 245, а вот золотой стандарт — это 100 километров. Вот 100 километров стараюсь проезжать летом. Сейчас, например, столько уже тяжело проехать, потому что световой день короткий, надо либо рано просыпаться, с рассветом уезжать. Ночью стараюсь не ехать, но много моментов, когда нужно. Например, если тебя ждут в городе, тебе остается до него километров 50-40, знаешь, что тебя уже ждут, и хочется самому доехать, уже знаешь, что там тебя теплая кровать ждет, обед теплый. Никаких сувениров я не коплю, потому что это все возить. Если я каждого города начну возить сувениры, просто такой груз будет, как кирпичей там загрузить. Бывало, схроны оставлял у людей, когда ехал, там накопится какая-то, потому что дарят, я же куда уж, не выброс уже его, если дарят. Я оставлял у людей, потом они мне по почте это могут присылать. Вот так вот. А память в основном это, конечно, фотографии, видео, которые я снимаю. Да, наверное, вот самое основное — фотографии. Ну и все, конечно, в голове. В голове. Даже если ты не снимаешь и не фотографируешь, это почему-то лучше запоминается, потому что ты больше это бережешь на практике, больше бережешь это, и они у тебя где-то всегда лежат. По природе, если брать, то мне нравится, конечно, сочетание, как горы и море, например, Дальний Восток мне понравился. Вообще Россия сама, я бы, наверное, не хотел за пределами России жить. Россия очень большая, и много природных зон, и вообще много мест малонаселенных, где я бы хотел жить. Я бы хотел жить в малонаселенных именно местах. В городе я своей жизни вообще не вижу. Вот сейчас по опыту, вот я пока 2 месяца дома, у меня в городском режиме, в таком ритме, иммунитет просто упал, я уже, наверное, 3 простуды словил, хотя в дороге я вообще не болею. А вот здесь вот я похудел на 4 килограмма, хотя куда мне худеть. Организм привык к постоянному движению, постоянному такому стрессу, полезному, хорошему, и ему тяжело. Потом я в городе, просто экология даже плохая в городе, и энергетика не очень такая здоровая, много. Ну вот если жить, например, в той же квартире, этажи, бетон, очень по своему опыту. Но люди, живя всю жизнь в городе, наверное, этого не чувствуют, но после вот 5 лет таких путешествий, общения с природой, ты это так чувствуешь, что я когда приехал, просто хоть, не знаю, мне хотелось уехать вообще. Вот мы вот с моей Анастасией, с моей спутницей думали, может, не поехать ли бы нам на Кавказ куда-то, но все-таки что-то не поехали. Я понимал, что надо посидеть тоже вот в таком режиме. Вот. И мне бы хотелось на Алтае пожить. Горы, хорошие, замечательные люди. Наверное, может, на Алтае. Ну, может, еще не нашел такого места. Но хотелось бы построиться, иметь свой дом. Вот у меня сейчас, я нацелен на такую возможность уже найти
и деньги, и в финансовом плане, и начать уже строиться, потому что, как любой мужчина мечтает о семье, тоже хочется немножко осесть, ну, чтобы было место туда, куда мне всегда можно было вернуться. Какой-то дом, где мне всегда хорошо. В гостях, конечно, хорошо, но надо свой дом иметь. Тем более уже есть чем сравнить. Много посмотрел, семей, много домов. Вот, и хочется, вот такая цель сейчас. Нет, никогда такого не было, потому что путешествие для меня это я пришел к нему осознанно. То есть не взял кого-то на понт там или поспорил с кем-то. Никогда такого не было. Если какая-то тяжелая ситуация, я просто ставил палатку, и высыпался, и сразу все вставало все на свои места. Поэтому никогда таких желаний не было продать. Тем более велосипед для меня за 4 года стал настолько родным. Ну, это все запчасти, все настолько подогнано под себя. Потихонечку менял все, что мне нужно, руль, как он, бабочкой называется. То есть все под себя подстроено. Сейчас я на нем езжу как, ну, то есть это продолжение меня. И не знаю, что должно произойти, чтобы я от него отказался. То есть это от своего друга просто отказаться. Мы планировали поехать в Европу, но сейчас, не знаю, в следующем году, наверное, поедем. Я бы хотел поехать с семьей, то есть уже с женой и с ребенком уже хотел бы. То есть специальные прицепы на велосипед, уже хотелось поехать бы с велосипедом. То есть постоянно апгрейды, интересно что-то новое пробовать, потому что, вот как говорю, хочу сочетать уже и всякую семейную жизнь, и путешествия, то есть кочевье уже с семьей. Это уже показывать людям, что можно и так путешествовать, потому что для кого-то, что и человек в одиночку путешествует, это уже там вау. А что и с семьей люди путешествуют, с маленьким ребенком, это вообще будет хороший пример людям. Хочу, чтобы мой ребенок уже рос в таких условиях, не в домашних, а он уже в дороге рос. Это, я думаю, счастливое детство для него будет, и он потом скажет просто спасибо родителям. Вот. Ну, может быть, он перенасытится этими путешествиями в детстве, потому что я-то был голодный до этого. Мне интересно было, что там за горизонтом, и это же меня сподвигло для путешествия. Конечно, если дети уже растут в такой атмосфере, то, может быть, им это и надоест. Ну, не знаю, посмотрим.